пришли, позавтракали, сходили. Вот заранее заехал автобус, поехали кататься на корабле. Экскурсия. Вот 9 часов утра нас забрали, сказали, будем на экскурсии примерно до полпятого, до 5 часов вечера. Настроение супер огонь, погода такая же. Андрей, как у тебя дела? Пойдет. Фига. Настрой боевой. Погнали. Кораблик. Готов. Зашли на палубу. Вот он, собственно, сам кораблик. Öğlenleri hakkında eğer kendi misafirimiz denizde buraya çocuk varsa yani veya На корабле almak задним ходом. isterseniz sadece takım arkadaşlarımıza Вперед пойдем. Что, забыли кого-то или на буксир кого-то хотим? Непонятно. ve tabii ki de öğlen yemeden Мощные стоят, особенно он, кто он, Престиж и Чего мы не на тех? какая-то Линда. Они, конечно, вообще крутейшие. Давай затраем. Здравствуйте, Мести. Мести, здравствуйте, другой. Салам алейкум. Здравствуйте. Назад, одна Мести фотос. Она хорошо, смотри туда, смотри туда, смотри туда. Как бот. Мама. И вот так, сейчас. Сейчас, вот так. Смотри, дядя. Ой, ой, очень. Сейчас. Он здесь. Сейчас. Вот. Как лялечка, как лялечка, как лялечка, как лялечка. И вот так, и вот так. Вот так. И лялечка, вот. Окей. Смотри, дядя. Сейчас. Сейчас, сейчас. Вот так. Смотри, смотри, Догоняет нас. Вон рыбак стоит. Рыбу ловит. Привет. Привет. Молодцы, давайте. Вот это вдоль берега расположились. Они здесь, походу, рыбу выращивают. Может быть, моллюсков даже каких-то. Менее чем в километре расположена еще одна рыбная ферма.
Вот такой обед предлагают на корабле. У всех порции одинаковые. У всех все одинаковое. Выходим в море! Так, и не добрались мы до острова Черепах, соответственно, и никакой черепахи ни одной мы не увидели, ровно как и ни одного дельфина. А причина вся в том, что минут после 15, наверное, после того, как вышли в море, поднялись очень большие волны. И капитан вместе со своей командой принял решение, что нужно разворачиваться. Разворот тоже мероприятие не из самых приятных. Довольно-таки было страшновато. Очень много людей укачало. Тут некоторые пакеты раздавали и все прочее. Мы, благо, обошлись без всего этого, без инцидентов. Нормально. Вики было немного плохенько, но нормально, ничего страшного. Ну, собственно, и все. Вот сейчас, я так понимаю, чалим в порт. Не знаю, как она, гавань, наверное, правильно называется. Вот. Паркуемся и все, и помчали на автобус и, соответственно, в отель.
Как тебе здесь на высоте? Хорошо. Нормально? Не страшно Soğuğu тебе? aldık. En Hoş. daha sonra aldık. En de with the coffee, the wonderful weather, atmosphere. We are finding it a big place. Походу какой-то местный беспредел происходит. Таксисты заблокировали перекресток, что-то одних выпускают, других не выпускают. То ли разъехаться не могут. Прикольно. Ладно, все, идем в отель. Подходим к отелю, рядом уже совсем. О, поездочка, конечно, не из легких. Я вообще не знаю, как Андрей молодцом держался. Вынес все это. Даже, да, минут, ну, 30, наверное, 40. Даже поспать успел, пока ехали. Нормально. Сейчас сразу прямым ходом в бассейн остывать. Мы вам сейчас покажем, как будем плавать. В бассейне, да? Будет здорово. Сзади машина. Ну и вот мы с Викой сидим, солнышко уже зашло, а Андрюха вон еще ныряет.